ленту чуть-чуть одесской красоты. Я сегодня подошел к дельфинарию. Вот одесский дельфинарий. Здесь у нас такой фонтан красивый. В прошлый раз здесь был концерт, людей было очень много. Сейчас просто, видите, минимальное количество людей. И очень легко дышится, не сильно жарко. Еще, а вид, как вам вид? Вот okay. вот. Как вам одесская и просто зашкаливает сегодня. И прохладно. Не знаю, сколько градусов, наверное, градусов 25. 23 сентября. 23 августа. 16.00. Набережный Лжерон. Будет Михаил Грицкан. Не знаю кто. Екатерина Бужинска. Тоже 23 16.00. Так что приходите в Немо. Все красиво. Да, не стыдно приводить гостей. Ой! Я уже здесь мокрый красавчик нашел кого пострелять он меня умыл я скупался так хотим чтобы помыли. покупали малых с удовольствием это все сделает ребятки город одесса приходите море правда позавчера было мы были на пляже очень грязная вода Вони... трава травы много вонючая очень мало людей но вечером на набережной чуть-чуть людей вечером появляются короче люди приезжайте в одессу вид красивый, температура воздуха шикарная, море чистое уже, смотрите, травы уже нет. Травы нет. Добро пожаловать, а кому нужна мебель искусственного танга, в шапке профиля есть все наши координаты. Мы производители мебель искусственного танга. Делайте заявочки, спасибо, Украине, стреляем.